Друзья, всем доброе утро. Начинаем у нас новый влог. У нас сегодня суббота, 2 ноября. На улице у нас тепло, уже плюс 16, но ветер просто ужасной силы. Ой, до 20 метров в секунду порывы. Летает все по огороду. Все, что можно. Ходила, мячи собирала, мешки. Мешок мусорный улетел вообще. Ковер задрала. Все метелки, все улетело. Вот. Такой вот ураганный ветер. А я хочу вам показать, какая вчера у меня получилась королевская ватрушка. Такая вот она. И вот такая. Конечно, горячая она намного вкусней. Такая вкуснятинка. Я сейчас буду завтракать. Всем, кто завтракает, приятного аппетита. Собрала яички. Вот у меня накопилось 30 штук. По 15 штук в пакете. Сейчас женщина приедет, заберет. Продавала я по 80 рублей. Теперь по 90. Потому что в группе уже выкладывают по 120 рублей яйца. Ну, кстати, летом были помелче яйца. Сейчас они покрупней. Такие прям хорошие, как отборные яйца. Бывают двухжелтышные, но что-то редко. Не знаю, от чего вообще это зависит. Вот. Просто ужасный ветер. Просто сносит с ног. Все валяется. Только поставили все валяется. Убрали ковер. Все, сейчас тут все приберу. Потому что просто белье вешали вдвоем. Потому что одно невозможно повесить. Просто невозможно. А, мяч опять улетел. Убирать уже все. Так, Леня тут у меня. Спина болит сильно. Ну вот. Вчера ему ставила укол даже. Потому что... Ух. В общем, делает вот здесь под эстакаду. Не знаю, чего еще он тут будет делать, но... О, с очками вышел. Полезный наш. Все, если что, зови. Я прибегу. Поставила все вариться на винегрет. Раньше я в разных кастрюлях все варила. Ну, картошку отдельно. Сейчас варю все вместе. Просто картошка как сварится, я ее просто вынимаю. Там еще морковка у меня. Вот. Захотелось винегретика. Так, еще я буду делать фаршированные кабачки. Тут так, 3 моих. Да, 1 нормальный был и 2 маленьких. И 2 покупных. Все, я их отварила в подсоленой водичке. Положила фарш. Фарш это наш из грудок бройлеров. Посолила, поперчила. Все вот так вот уложила. Сыр натерла. Но сейчас они постоят у меня немного в духовке. Уже схватится. И потом я уже вытащу, сыром посыплю. Сегодня вот так решила сделать. Обычно я сыр сразу раскладывала. А в этот раз, думаю, немножечко попозже. Когда уже фаршик схватится. Все посыпала сыром. Сейчас
как сыр подрумянится, расплавится, так будут готовы. Я спустилась в подвал. Не надо огурцов на винегрет маринованных. Лука надо. Так, сколько градусов? 15 градусов. Возьму еще вот такую баночку пюре неженка. Яблочные, вкусные. И там у меня есть эти помидоры дома. Вот. Помидор не надо. Вот баночку огурчиков возьмем. Ну, они у меня все с этими с помидорами. Вот такой возьму. Здесь меньше. Так, запасы еще есть. Мы их уже поедаем. Так, еще 2 тыквы у меня осталось. И замороженные есть. Все, рассольники есть, борщи есть, компоты, варенье полно всякого и джемы. Так, это сейчас забуду. Вот. Так что вынула свои лодочки такие из кабачков с фаршем. Он еще все шкварчит. Так, и в параллель сделала супчик, сварила. Все, выключаю его. Оставался фарш. И я сделала простой картофельный супчик с фрикадельками. Сделала пережарку. Сейчас будем обедать. Ветер у нас не стихает. Сильнейший, просто сильнейший. Вот, Леня там все делает эстакаду. Потом покажу вам, что он сделал. Ну, очень сильный ветер. Так, сделала я винегрет. Только этих огурцов не положила. Ну, не знаю. Была у меня вот такая капустка. Что-то ее оставалось где-то полбаночки. И я ее все сюда тоже порезала. Попробовала сейчас. Очень вкусно. Почему-то осенью, зимой всегда хочется винограда, господи, винегрета. Сейчас он немножко настоится, покрасится свеколкой. И будем кушать. А сейчас пойду покажу вам, что Леня сделал. Курочек кормить. Ну, уже время без 15:05 у нас вечера. Так, вот так вот Леня опять целый день бедный под таким ветром выложил вот так вот кирпичом. Все здесь сварил, приварил. Все. Теперь у нас будет эстакада. Покрасить, говорит, еще надо. А что, с машины смотрел? Лампочки? Нет, давай ключи-то. Вот так, все. Ветер у нас не прекращается. Ужасные порывы ветра. Я вот тут ходила, все деревья еще подвязала, потому что где-то что-то отвязалась, боялась, что сломаются. Просто какое-то светопредставление. Днем было очень тепло. Было 23 градуса. Это не на солнце. Хотя обещали 19, но поднялось выше. На солнышке больше было. Но с таким ветром никакой теплоты не чувствовалось. Завтра у нас резкое понижение. Всего будет плюс 8, а ночью 0. Стоял минус, но убрали. Ох, как птицам как плохо. Ох, как их сдувает. Это что-то с чем-то. Не знаю, видать, вам нет. Как...
Сейчас попробую приблизить, как мотыляет. Здесь орех. За орех я сильно, конечно, переживаю, что он упадет. Ну все, друзья. Будем прощаться. Всем пока-пока. Спасибо за просмотры. До новых встреч.